достаточно боевая и захватывающая игра команды. Обе команды при... приложили максимум усилий, много физических сил потратили, много было контактов, много было контактной борьбы, которая, в общем-то, не мужская, не переходила рамки дозволенного. В общем, силовая игра. Немножко мы отдали инициативу игровую, поведя в счете. Вот это немножко непонятно наши действия со стороны ребят. Но в перерыве мы попросили ребят, чтобы в общем-то вот сюда в атаку активнее начали действовать, поскольку все закончилось победой. Наверное, что-то ребята услышали, есть у нас какие-то претензии, но в общем и целом за проявленный характер, за мужество, за волю к победе мы поблагодарили ребят. На его вас чем-то? Ну, мы хорошо тщательно готовились к ней, в общем-то к любому сопернику. В общем-то мы неплохо знали возможности команды и игроков, знали, что дома зритель активно гонит команду вперед, и в общем-то ко всем тактическим ходам мы готовились. Но поскольку пропустили гол, значит, что-то мы тоже не доработали. И Нива, мы знали, что команда имеет характер, что ребята стараются, что по статистике нет домашних побед, и это тоже фактор заставляет идти вперед команду. И она шла вперед и все силы отдала в борьбе. Ну а если сказать на ваш вопрос, ответить прямо, удивило или нет, ну да, удивило быть собственным так самоотдачей. Какие задания стоят перед вашей командой этого У нас, как бы это не банально звучало, у нас нет конкретной какой-то задачи турнирной. Хотя наш президент, его позиция, философия такова, что любое место, кроме первого, это уже неудачно. Мы ставим задачи в, общем, в каждой игре сражаться, а так, чтобы какая-то конкретная задача была. Сегодня в духе времени сложно ее ставить, там возникает много очень вопросов финансовых и материально-технических, поэтому какой-то определенной задачи, чтобы какое-то место нам занять, у нас нет. У нас есть ясная и конкретная задача в каждой игре выходить и сражаться для победы.